Всем привет, с вами снова я, Полина. И сегодня я вам хочу показать все, что у меня хранится в этой корзиночке. Это что-то типа косметики, но тут не все. Половину я растеряла. Еще одна половина лежит у бабушки. Я ее как бы сейчас не буду показывать. Ну, а пока вот это. Сейчас я еще чуть-чуть пониже поставила камеру, чтобы ну, еще еще фон видим. Этот, этот, этот. Ну, Короче, поехали. Первое, что тут лежит, это мой самый новый лак. Я сейчас накрасила ногти. Ну, и еще там двумя кое-какими я покажу. Каждый ноготь разный. Вот. И сейчас я покажу, как он выглядит. Вот он. Не видим, не видим. Правда, нет. Это не весь мой ноготь. Я не весь ноготь красила. половинку. короче Вот такой лак. Потом... А, кстати, вот еще. Что? Потом идет вот такой лак. Я тоже накрасила уже. Вот он. Вот такой крутой лак. Знаете, как бы блестки клеить? Потом вот такой. Золотой. Он похож на эти два... Только золотой. Слышно, мне показывать надо. Вот такой. Очень крутой лак. Следующее. Я, наверное, показываю все свои лаки. Это не Еще о, там несколько бабушек. Это я такой я белый, белый лак. Красивый власти, тоже. Поднять, а забыть, это, да, еще разобраться что это? это то что я давно не тем это то что... тем что я это то тем что я давно не красилась я не знаю что это не знаю это наверное вытянуть потом есть такое стеклочко у меня чтобы подправлять лак если например вышла за... на кожу и так отправлять. Дальше. У меня есть такой лак. Такой синенький, фиолетовенький. Он переливается красиво. Очень крутой лак. Потом такой красный. Тоже он похож на синий. Это одна и та же марка. Вот. Тоже переливается. И еще из той же марки. Вот, эти два. вот такой. Вот такой. Короче, там разные все цвета. Но тоже если насосы, солнце, то переливается разными цветами. Оранжевый, желтый, синий, голубой. Короче, все цвета. Все, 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 все типа. Много. Дальше. Идет вот такой вот розовый ах. На камере как-то кажется красный. Но только не только на розовый. Тоже очень крутой да? Так, смотрится на руках красиво нежно. И еще один розовый лак. Кажется, что это одинаковые цвета практически. Этот нежней. Такой красивый лак. Дальше. Кирпичный. Цвет кирпича, знаете, вот были модные в том году. Если бы покупала, ходила в литуаль. Ну, сейчас крашусь иногда ноги. Руки не дашь. Руки. Дальше. Из лаков. Из лаков все. Я показала, кажется, все лаки, которые у меня были. вот а тут. И дальше. Дальше у меня, я вам покажу все свои помады, гигиенические и все такое. У меня их не так уж и много. Есть вот такая вот блеск. не знаю, как его открыть. Помните, а. когда ко мне сестра еще приезжала? Вы, наверное, его видели видео. Мужчина еще видели на ее губах. Очень такой розовенький. Потом есть такой же, тоже из Италии. Только фруктовый. Его я не могу открыть уже как два месяца. Я уже не знаю, кого открывать, короче. Ну, такой оранжевый. Да, Короче, это просто гигиеническая помада, которая уже нету, практически не храню, хранил просто запах. Короче, следующая это вот такая помада янтарь. То есть она когда солнце, например, чтобы с губами ничего не случилось, мажешься. Или просто как гигиеническая. Следующая. Вот такая малиновая тоже. Гигиеническая. Ну, знаете, то же самое, как вот это. крутой поцелуй. И такая же банановая. Но ее больше всех. <плес> Блин, я хорошо. Окей, все, дальше. Вот такая вот лес для губ такой. Он просто придает, знаете, блестюшки там. И еще одна. Вот такая команда с витуали. Сопитую. Вот такая вот цветная. Как, как все музыки, так и сыну, и белок, и и музыка. Пять минут спустя. Короче, продолжаем. Теперь духи. Тут тоже самое, не все мои духи. У меня чет чет четверть духов, тут только трое лежат. Так, вот, одни у бабушки запакованные. То есть я в коробочках не хочу пока распаковывать. А эти, которые уже распаковала, распаковала. Первые духи это вот такие. Они в Литуале тоже купили мы их. Они взрослые. Вкусно пахнут очень. Вот тут есть такая дырочка, чтобы понять. Вот. Да. Дальше есть вот такие духи. Да. Кстати, да, сумочки и от моих куколок хранятся в такой коробочке от меня, от этих дырков. Тоже очень вкусные духи. И, и еще одни. Вот такие вот. Mm -hmm, вкусно тоже с розами. Мне их подарила на мой день рождения. Mm, сейчас вспомню. Короче, мне их тоже на день рождения подарил. Очень вкусные духи. Мне они не <связывающие> Также у меня еще есть зеркальце, чтобы, например, если накраситься. краситься. Вот. Зеркальце. Еще есть браслет. Камешки мы их купили когда были в Дубае. Тут, короче, разные камушки для моего знака, чтобы ума прибавлял. У меня его и так полно еще что -то. Я его с собой в школу ношу. Но пока мы уже в школу не ходим. Ну все, в принципе, там больше ничего нет, только всякие такие -то. нужны. Также, чтобы ничего у меня не разбилось, я тут Положи эту э, корзиночку, положила пакетик. Такая корзиночка плетеная. Очень красиво. Ну все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки. Подписывайтесь, подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока. Целую! -пока.